Собака голубак, иди сюда. Боится. Вот. Надо просто присесть. Смотри. Дай лапку. Привет. Да ты дрессированный пес. Кто ж тебе глаз подбил? Кто ж тебе глаз подбил? А вторую вот эту дашь? Дай вторую. Молодец. Привет. А теперь вот эту. О. А ты заднюю умеешь давать? Теперь эту. Блин, надо тебе что-то дать. Ничего дать. И лицо вообще безобидное. Кто ж тебя покинул такой? Одна ходишь. Держи меня, ладно. А что ты задней ногой не дергаешь? Вот так вот привлекает новых активистов дорожного контроля. То есть мы человек на заправке. Так, теперь перегубы вниз, давай. Перегубы вниз. Так вот. Крутись вот так. И сюда. И лапу. Знаешь, Теперь вот эту. мы в ответе за тех, кого приучили. Теперь вот эту. Служит. Кто ж тебя надрессировал? Прости за фотосессию стойку. $5. Белый. Тебя Белый зовут, да? Белый. Иди, Ярик, за слойкой. Ладно, сейчас пойду жрачный куплю. Хорошо, заслужил. Я наслойку добавляю. Так, белый. Белый. Культурный, вообще Ты молодец. голос умеешь давать? Голос. Давай. Голос. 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 Голос умеешь? Голос. Гавкай. Гавкай. Причем брал так, знаешь, аккуратно. Ау, где что? И пошел, пока не передумали. Все. По-моему, вторая слойка ему не нужна. Не, пошел я все.